Не недооценивайте храп. Может, у вас апноэ, ты храпишь? Если это так, у вас также могут быть паузы в дыхании. Это апноэ сна. Плохо, что тревожишь сон близких. Хуже, что можешь заснуть за рулем из-за недосыпа. Исследования показывают, что почти все сталкивались с храпом, а 3 из 10 человек сталкиваются с ним почти каждую ночь. Большинство людей, которые храпят, не диагностируют причину, и это ошибка. Считается, что до 35% храпящие люди могут иметь паузы дыхания во время сна, то есть страдают так называемым апноэ сна. Почему мы храпим? Во время сна наблюдается снижение тонуса мышц, в том числе глотки и языка. Они частично вялые, а затем задняя стенка глотки опускается вниз языка. Остается небольшой зазор, который позволяет нам нормально дышать во сне. При закупорке дыхательных путей возникают трудности с поступлением воздуха в легкие, отсюда и посторонние шумы по ночам. Например, храпеть могут люди с искривлением носовой перегородки, удлиненным мягким небом, увеличенными миндалинами, разросшимся язычком или другими аномалиями строения дыхательных путей. Чаще дают концерты по ночам тучные люди, страдающие гипертонией, но и употребление большего количества алкоголя может способствовать этому. Когда у нас бывает апноэ, если кто-то храпит и сразу после пробуждения чувствует сонливость и усталость, хорошо бы проверить, нет ли во сне остановок дыхания, то есть апноэ сна. Нет апноэ без храпа. Однако ни у кому хорошо пройти обследование. Апноэ диагностируется на основании опроса и полисомнографии. Это исследование позволяет оценить сон испытуемого, в том числе его продолжительность или количество пробуждений. Мы говорим об апноэ, когда у кого-то возникают циклические паузы в дыхании продолжительностью не менее 10 секунд, вызывающие гипоксию организма. Таких эпизодов во сне может быть до нескольких десятков в час, и тогда человек не высыпается, постоянно устает и может жаловаться на утренние головные боли. Чем больше у больного эпизодов апноэ в ночное время, тем более гипоксичен организм, и больной днем ощущает чрезмерную дневную сонливость. Невылеченная апноэ может привести к тому, что пациент заснет перед рулем из-за недосыпания. Больные с апноэ во сне совершают они чаще попадают в дорожно-транспортные происшествия. По данным Главного управления национальной полиции, в 2022 году в нашей стране 655 аварий произошло по причине засыпания или усталости. Нет статистики, показывающей, какой процент водителей страдал апноэ. В результате этих аварий погибли 98 человек, около 1000 получили ранения. Согласно исследованию, каждый 4-й признавался, что когда-либо засыпал за рулем транспортного средства. 6% ответили, что это случается с ними часто или очень часто. Апноэ подразделяют на обструктивное апноэ сна. Представляет собой периодическую остановку дыхания во сне, вызывается частичным или полным закрытием просвета глотки во время сна. Оральное апноэ сна. В основе лежит поражение структур головного мозга, контролирующих дыхание, например, осложнения после инсульта, влияние сосудистых изменений головного мозга. Хорошо знать, мужчины в 4 раза чаще страдают апноэ во сне. Подсчитано, что обструктивная апноэ сна встречается примерно у 2–4% людей в развитых странах. Почему больной с апноэ часто просыпается? Люди с апноэ во сне обычно спят беспокойно, хватая ртом воздух и тяжело дыша во сне. Они просыпаются с неприятным ощущением удушья. Это связано с тем, что при засыпании тонус мышц глотки снижается и боковые стенки глотки спадаются и, как следствие, при вдохе глотка закрывается. Больной совершает дыхательные движения, но воздух не подышит, но ограниченно,
в результате чего в крови становится меньше кислорода и увеличивается количество углекислого газа. Затем происходит усиление напряжения дыхательной мускулатуры, что пробуждает больного ото сна. Когда мышцы всего тела напрягаются, горло снова становится чистым. Однако, когда больной засыпает, весь цикл повторяется. Эти чередующиеся апноэ и короткие периоды пробуждения могут повторяться много раз в течение ночи. Вот почему при тяжелых формах апноэ происходит снижение насыщения крови кислородом. Факторы риска апноэ: ожирение. Тогда горло может сужаться. Чаще всего это вызвано давлением подкожно-жирового слоя на стенки горла. Заболевание чаще поражает тучных мужчин с короткой толстой шеей, воротниковое число выше 40. Из-за этого может храпеть даже худощавый человек. Разрастание языка и миндалин, мягкого неба и язычка являются дополнительными факторами, которые могут сузить горло. Менопауза. После нее у женщин чаще начинается апноэ. Алкоголь, седативные препараты оказывают успокаивающее и снотворное действие на центральную нервную систему. Семейная нагрузка: от 25 до 40% случаев апноэ среди членов семьи. Вероятность заболеть возрастает пропорционально количеству случаев заболевания у родственников. Хронические заболевания. Апноэ часто сопровождает другие хронические заболевания, такие как артериальная гипертензия, может быть вызвана апноэ. Сердечная недостаточность может быть как следствием, так и причиной. Диабет, гастроэзофагиальная рефлюксная болезнь, гипотиреоз. Как лечится апноэ? Наиболее часто применяемым методом лечения является использование дыхания через маску, плотно закрывающую нос во время сна. Аппарат СИПАП нагнетает воздух в дыхательные пути через маску. Приток воздуха препятствует спадению горла, предотвращая апноэ. В некоторых вариантах используются операционные методы. Хороший эффект у тучных людей с апноэ дает снижение веса. У нелеченных больных прогноз значительно хуже. Возникают различные отдаленные осложнения, такие как артериальная гипертензия, сердечная недостаточность, сонливость, нарушение памяти и внимания, импотенция. Все эти симптомы значительно